газон. У нас теперь прекрасные панорамы открываются на карьеры. То есть вот в какую сторону ни посмотри, мы везде видим там карьер, тут будет перед нами карьер, одни сплошные карьеры. И все это происходит на территории, которая была предназначена для создания парка, природного парка Истоки и Сети. Непонятно, как теперь, как быть с этим парком, то есть, как дальше будет развиваться этот проект. Проект этот городу, он очень нужен, потому что это была прекрасная рекреационная территория, совершенно недалеко от города, доступность 30-40 минут рядом. Причем она могла работать не только для Екатеринбурга, она важна не только для Екатеринбурга, но и для Верхней Пышмы, для Среднеуральска, Невьянска, Верхнеевенска. Они даже не заботились о том, чтобы убрать за собой порубочные остатки. Все брошено на месте, листва сохнет, создает эту повышенную пожарную опасность. Лось! Вот это животные бегут из этих вырубок, чтобы спастись, найти корм себе. Где-то недели 2 назад моя семья и друзья попросили их сводить на святилище. Об этом святилище я вот от Ольги узнал, уже порядочно лет, наверное, лет 5-7 назад. Она мне показала это место, очень интересное, красивое. И вот, представляете, мы пошли туда, жена мне говорит, так детей все равно куда-то возить надо. Тем более, раз у нас рядом есть такие места интересные. И вот мы пошли туда, и представляете, и начинаем идти, и видим, что сначала видим вырубки большие. То есть, такие, знаете, работает спецтехника, и вырубают, практически полностью лес под корень. По лицензиям, я могу перечислить горы, которые отданы Министерством природных ресурсов и экологии Свердловской области под разработку гранитных карьеров. Это на горе Толстик, это 3 карьера, 2 карьера на основной горе, западный и восточный склон. Потом так называемый восточный отрог горы Сагринский Толстик, на котором мы сейчас находимся и карьер наблюдаем. Выдано 2 лицензии на разработку горы Шитовской Толстик, мы тоже видим справа и слева. Гора Калиновая, которая за горой Шитовской Толстик. Также карьер за горой Чищевитая. Карьер на горе Полдневая около природного памятника скалы Петра Гронского. Здравствуйте. А мы с Красного Знамени журналисты. Подскажите, пожалуйста. Не надо снимать ничего, надоели вы ходить. Не разговаривай. А вы скажите, почему вы спилили лес на территории памятника? Это угроза? Там обозначены были деревья. Нет, если вы считаете, что вы правы, что вы не представите? Давайте идите отсюда. Куда идти? Я с вами не разговариваю. А что, почему не разговариваете? Вы же правы, вы считаете? Да, прав.